МКС. Хьюстон просит картинку с твоей нашлемной камеры. Прием. Они просят посмотреть на темную сторону Земли. Где-то 15 градусов к востоку от правой батареи. Астра-1. Еще чуточку вправо, окей? Вот так. Астра-1, картинка пошла. Хьюстон, что у вас? Прием. Хьюстон, МКС. Все окей, картинка четкая. Астра-1, следи за объектом. Сейчас разберемся, что тут такое. Хьюстон, у нас на сегодня стартов не запланировано? Хьюстон, МКС. Подождите. Похоже, у нас проблема. Хьюстон, это МКС. Что вы...